подаются уже на гражданство через миграción. A ver si se entendió bien. Una familia que tiene un hijo acá comienza el proceso de apelación, se va, una vez que inició el proceso de apelación, se vuelve a su país, espera la respuesta positiva y una vez que la respuesta sea positiva, vuelve e inicia su proceso de ciudadanía a través de migraciones. Sí, permitime aclarar algo. Nosotros le decimos apelación por un tema de traducción y eso, pero es una acción de constitucionalidad, no es una apelación técnicamente. Pero sí, pueden hacer eso. Y siempre mi consejo es, si después, al momento de iniciar la ciudadanía, le toca un juzgado estricto, es decir, un fiscal estricto, lo mejor es que se quede durante todo el proceso de ciudadanía, pero bueno, eso es otra cuestión aparte. Durante el momento de la acción de constitucionalidad pueden irse del país, no hay problema. Да, мы подаем на иск, и семья уезжает спокойно и дожидается решения уже там. Спасибо. Тогда следующий вопрос. Какой пакет документов нужен для начала подачи иска в суд? Вот этот перед гражданством, которым мы иск подаем. ¿Qué paquete de documentos necesita una familia para empezar la acción de constitucionalidad? Bueno, básicamente vamos a poner el ejemplo de que tuvo un hijo argentino acá, va a necesitar pasaportes, va a necesitar la partida de nacimiento del bebé, esto es muy importante, y el certificado de domicilio. Es decir, que recién con la partida de nacimiento del bebé podemos empezar el proceso, antes no. Возьмем в пример семья, которая родила ребеночка в Аргентине. Нам понадобятся их паспорта, обязательно свидетельство о рождении. Мы без этого не можем начать процесс. Да. Y, Santi, dijiste certificado de domicilio. Sí, certificado de domicilio, y si tenemos antecedentes penales de Rusia o de su país de origen, mejor. Справка о несудимости из вашей страны и справка о местопроживаемости здесь, в Аргентине. Por supuesto que siempre, si la persona tiene el tiempo suficiente При этом para quedarse para ДНИ... iniciar el proceso de DNI y de residencia, es mejor. Да, простите, в этом списке ДНИ ребенка должно фигурировать? Сейчас я скажу, что сказал Сантьяго, и вам ответим на вопрос. Сантьяго говорит, я хочу добавить, также, если у этой семьи есть возможность остаться хотя бы на пару месяцев здесь и начать процесс, чтобы податься на ДНИ, я это очень рекомендую. Santi, ¿es necesario el DNI del bebé para iniciar el proceso de constitucionalidad? No, la partida de nacimiento basta. Чтобы подать на иск, Сантьяго говорит, не надо дождаться ДНИ ребеночка, только нужно свидетельство о рождении. Но при этом Сантьяго рекомендует параллельно подаваться на ДНИ родителей. Así como vos recomendás paralelo que los padres comiencen el trámite del DNI. Sí, eso siempre es lo ideal. Да, для меня это идеально. Хорошо, спасибо. Здесь все понятно стало. Что есть у нас и появились возможности подаваться на гражданство, не смотря на выход этого декрета. Muy claro todo. Gracias por aclararnos que tenemos la posibilidad de iniciar el proceso de ciudadanía, no importa, sin basarnos en este decreto, digamos. Sí, lo que tenemos es se podría decir que si tenemos la opción de iniciar una acción de constitucionalidad para tratar de atacar o cancelar el decreto y poder iniciarlo con la ley anterior. Да, Сантьяго говорит, мы стараемся на это, у нас есть возможность подаваться на иск, чтобы все-таки подать на гражданство. Тогда вопрос, мы на иск можем подаваться с адвокатом или без адвоката? То есть я понимаю, что стоит с адвокатом, и сама я шла весь путь с адвокатом, и знаю, что это намного легче, быстрее, качественнее. Но суды будут ли принимать эти иски от физических лиц без участия адвоката? То есть каковы рекомендации? ¿Cuál es tu recomendación? Dice, yo sé, por ejemplo, yo todo el camino lo hice con un abogado y recomendaría así porque es más claro, es más rápido, es mejor, pero una persona
una persona sola puede hacer una acción de constitucionalidad. La acción de constitucionalidad es un proceso judicial como el 99% de los procesos judiciales es obligatorio tener abogado. La ciudadanía es un caso excepcional que la ley dice que no hace falta. Pero para la acción de constitucionalidad sí tienen que tener un abogado, no se puede hacer sin abogado. Сантьяго говорит, так как любой процесс должен вести обязательно адвокат. Гражданство – это единственное, что на что в Аргентине может человек податься без юриста, но на иск обязательно нужен юрист. Понятно, спасибо. Тогда переходим к следующему вопросу. Здесь все достаточно ясно и понятно. А что же делать тем, кто не рожал в Аргентине? То есть есть люди, которые, например, приехали в Аргентину на основании беженец. У них как такового пластика ДНИ нет. Ну, естественно, рожденного ребенка нет. А декрет говорит и ссылается на то, что ДНИ, с момента получения ДНИ 2 года должно пройти, а многие из них уже прожили там год и 8, год и 7, уже приближается к 2 годам, у некоторых уже есть эти 2 года. То есть что делать людям, которые не по рождению ребенка находятся в Аргентине, а уже находятся определенное количество времени на территории Аргентины, но до сих пор без ДНИ? ¿Qué pueden hacer aquellos que, por ejemplo, vinieron y están como refugiados, que no tuvieron un hijo en la Argentina, que estaban esperando que pasen esos 2 años, como 1 año y 7 meses, 8 meses, en estado de refugiado, y ahora les cambió el decreto todo, pero no piensan tener un hijo argentino? Ok, ¿Cómo inician? mi consejo en esto siempre es el mismo, tanto para los refugiados o para cualquier otra persona que haya estado 2 años sin DNI acá. Es inicien la acción de constitucionalidad porque es la única opción que tienen en este momento. Inicienla, pero a su vez también traten de buscar la forma de tener DNI. Así pueden ir por ambas vías de ser necesario. Pero siempre mi Сантьяго recomendación говорит, es... я рекомендую всегда то же самое. Если люди пробыли как беженцы или просто решили прожить 2 года, но не подавались, не успели податься на ДНИ, податься на иск и также найти какую-то причину, по какой они бы могли податься на ДНИ. Ну, если человек приехал сюда как беженец, основание на ДНИ какое видит Сантьяго, чтобы именно получить пластик? Y por ejemplo, si una persona está como refugiada, entró al país como refugiado, vos, ¿cómo decís qué posibilidad o por qué puede iniciar su DNI? ¿Con qué, ¿Con qué tipo de residencia? tal cual? Va a depender O del sea, caso. ¿cómo busca? A ver, no todos los refugiados, hay refugiados que se están aprobando, porque hay DNI por refugiado, entonces hay que ver el tipo de refugiado que tienen. Я уже знаю несколько случаев, по которым беженцам давали DNI. Igual es muy particular la pregunta. A ver, tendríamos que ver el caso en forma particular y dependiendo del caso, aplicar algún tipo de otro residencia, como puede ser por rentista, como puede ser por estudiante, como puede ser por arraigo. Сантьяго говорит, что пунктуально он должен почитать и увидеть, потому что у каждого индивидуальный случай. Можно податься по ренте, по учебе. Безусловно, я понимаю основания подачи для ДНИ, но мы говорим тем, кто уже находился около 2 лет на территории с одним основанием, ну, по беженству. И правильно ли я поняла, что мы для всех сейчас делаем такую некую формулу, что можно подаваться иском гражданским, если у тебя выполнены условия там, по рождению ребенка или проживания 2 года в стране, параллельно подаваться на ДНИ, либо вообще иметь прекарию, и тогда можно выходить на гражданство. То есть некая формула через иск сейчас все идет. O sea que ahora, si bien entendí, todo ahora es a través de esta acción de constitucionalidad. No importa si es una persona refugiada o una persona que vivió acá 2 años y no llegó a iniciar el proceso del DNI, todos a través de esta acción de constitucionalidad. Inconstitucionalidad se llama, pero sí, inconstitucionalidad. Porque es, Perdón, inconstitucionalidad. Exacto, sí.
Все верно, да, правильно вы поняли. Спасибо. Тогда еще вопрос, если человек прожил 2 года в Аргентине и узнает сейчас, что нельзя было выезжать, ну, по крайней мере, декрет гласит о том, что нельзя 2 года покидать страну, а очень много тех, кто выезжал за пределы, это будет строго рассматриваться, это допустимо. И, в общем-то, что делать всем тем, кто приблизился к 2 годам проживания или уже прожил, при этом покидал Аргентину на небольшой промежуток времени, ну, скажем, в путешествие, либо навестить знакомых друзей, и возвращался дальше в Аргентину. Сейчас их будут принимать на гражданство или четко им будет отказано, потому что не соответствует декрету? Y, por ejemplo, una persona que vivió casi 2 años acá, pero se fue por un tiempo a visitar a la familia o por un viaje de trabajo, lo que sea, si esta persona vuelve y quiere iniciar el proceso, ¿de qué manera puede hacerlo? Bueno, si tiene, hay que ver cuándo se ¿Pierde los fue. 2 años, perdón, Santi, pierde los 2 años o el tiempo que estuvo viviendo acá? A ver, esto habría que ver cuánto tiempo, o sea, la persona, cuándo se fue, si se fue después de los 2 años, antes de los años, al medio, al principio, depende de eso también cómo le aconsejaría. Pero con la nueva ley, sí, si vos salís, por ejemplo, si la persona tuvo 1 año y medio DNI y al año y medio salió una semana y volvió, tiene que empezar de nuevo, ¿ok? Ujú. Si con la normativa anterior no pasaba eso, con la normativa anterior en un tiempo razonable podía salir la persona. Es decir, que si la persona estuvo 1 año y medio sin DNI, salió 2 semanas y volvió y sigue sin DNI, puede hacer la acción de constitucionalidad. Lo que no va a poder hacer es iniciar el proceso porque no tiene DNI, no tiene 2 años con DNI en el país. No sé si me Santi, quedé claro. vamos por partes. Ujú. Entonces, de vuelta, si la persona tiene DNI y salió, Ujú. pierde los 2 años, se empiezan a cero. ¿Ok? Bien, si Si la tiene persona, DNI salir, se pierden los 2 años. sí, según la nueva normativa. Si la Ujú. persona lo que quiere es hacer una acción de inconstitucionalidad porque quiere iniciar el proceso acorde de la vieja normativa, sí puede hacerlo, no importa si salió o no. Сантьяго сейчас говорит, что если у человека не было ДНИ, и он прожил 1,5 года и вылетел из страны, по новому декрету все аннулируется. Не считается время, которое вы были в стране. Аннулируется весь период или с момента покидания страны? Санти, Или с por момента... ejemplo, Да, извините, либо мы опять берем с момента получения ДНИ, сколько человек проживает. То есть сейчас аннулируется весь период проживания в стране или период с момента получения ДНИ, или период с момента покидания страны? se anula todo el proceso. Por ejemplo, si la persona estuvo en el país, obtuvo el DNI y se fue con este nuevo decreto, se anula el tiempo que estuvo en el país. ¿Y a partir de cuándo se anula? De cuando salió del país, de cuando obtuvo el DNI, ¿qué es lo que cuenta? A ver, el tiempo, según el nuevo DNI, el tiempo va a correr desde que se obtiene el DNI. ¿Ok? O sea que según el nuevo Время DNU, считается с момента, когда человек получил DNI. los 2 años se obtienen desde que se tiene el DNU. Si, por ejemplo, salió, si en el caso, por ejemplo, salió en marzo del 2024, los 2 años van a correr desde marzo, según este DNU. Es decir, que va a correr desde que salió. ¿Se entiende? ¿Querés que explayemos un poquito más? A ver, los 2 años siempre van a contar desde que entró por última vez al país. ¿Ok? Угу. Desde ahí cuentan los 2 años. Si él Два salió последних antes, года с какого момента считается? С момента, когда человек залетел в страну. Я понимаю, если он выехал, не зная того, то есть жил по старому закону, когда можно было покидать страну на небольшой промежуток времени, и здесь приходит новый декрет, который гласит, что человеку нужно прожить 2 года. Сантьяго сказал, что аннулируется у этого человека проживание, так? Santi, por ejemplo, si una persona que vivió en el país y se fue del país con las viejas leyes, se tomó este decreto
a esta persona como que se le anula el tiempo que estuvo acá en el país. ¿Está bien lo que entendió? Sí, porque la persona no inició el proceso antes del DNU. Si la persona inició el proceso antes del DNU, no. Pero si la persona inició el proceso después del DNU, sí, porque le aplica las nuevas normativas. Сантьяго говорит, я хочу добавить, чтобы это было ясно, да, если человек жил по старым законам, уехал и не начал процесс до того, как вышел декрет, то все время, которое он находился в Аргентине, аннулируется. Понятно. Жаль, но это реалия. Qué То есть мы lástima, не pero es la можем, realidad. мы не можем пойти иском в этом случае. Ahí puede iniciar la acción de inconstitucionalidad. Sí. Нет, можно пойти иском. Sí, porque Можно. con la ley anterior podría haberle iniciado el proceso, no importa que haya salido Да, del país. почему? Потому что по старым законам этот человек мог податься на гражданство, поэтому можно пойти иском. Мгм. Ну, то есть нет безвыходных ситуаций, нужно рассматривать каждую ситуацию индивидуально, и можно с помощью иска очень много получить полезного для себя. Правильно поняла? O sea que cada caso es particular, hay que verlo bien en detalle, pero con este proceso de inconstitucionalidad se podrían llegar a iniciar las ciudadanías. Exacto. A ver, es la única Все верно. alternativa que hay ahora, sin esperar los 2 años de residencia sin salir del país. Es decir, para ser claros, hay 2 opciones. 2 años sin salir del país con DNI, o hacer la ciudadanía por inversión, o la acción de constitucionalidad. No hay muchas más opciones. Santi, 2 años sin salir del país, acción de Y con DNI, inconstitucionalidad. sí, es o hacer la acción de constitucionalidad, o estás 2 años sin salir del país, o haces la ciudadanía por inversión. Son las únicas 3 opciones que hay ahora. Сантьяго говорит, что 3 манеры сейчас, чтобы податься. Это прожить 2 года и получить ДНИ, податься через иск или por inversión, no me sale la palabra. Или Investment. Или по бизнесу. по бизнесу это инвестиции, про которые тоже инвестиции. говорилось в декрете, правильно? Всё Ну, верно. сейчас мы тоже зададим этот вопрос, он у многих важный. Хотела бы уточнить, у многих наших соотечественников возникает опасение, что если они подаются через иск, то получение гражданства будет для них более сложным, как будто бы это не очень правильный подход в этом государстве. Разделяете вы эту позицию или нет? То есть просто есть опасение, что если ты подаешься сначала на иск, а потом идешь на гражданство, то тебе могут его не одобрить в связи с тем, что ты пошел не очень правильным путем. Ну, правильным относительно, конечно, потому что с точки зрения адвоката это правильный путь для человека. Что бы сказал Сантьяго? Es cierto, si empiezan con esta acción de inconstitucionalidad, después el proceso de la ciudadanía se va a ver más entorpecido, lo van a ver peor porque la persona decidió cómo atacar directamente y luego iniciar su proceso de ciudadanía. ¿Se vería peor, como más entorpecido el trámite? No, no afecta absolutamente para nada. Lo que sí, llegado el momento, si inicia el proceso de ciudadanía, tendríamos que cerrar el caso de inconstitucionalidad, pero no afecta absolutamente nada. Migraciones no va a tomar ningún tipo de revancha, no va a estar en ningún Сантьяго tipo de... говорит, я не думаю, что это как-то может плохо повлиять. Миграционная, ну, никак на этом не будет, будем так говорить, там что-то мешать, рассматривать. Он говорит, единственное, надо сначала закрыть иск, чтобы уже финальное было принято решение, и только потом подаваться на гражданство. Понятно, то есть не навредит. O sea que no se vería entorpecido. No, absolutamente nada. Нет, никак. Хорошо, спасибо. Следующий вопрос. Миграцион уже начали принимать дела по гражданству?
Otra или pregunta, еще нет такой возможности? ¿Migraciones ya empezó a tomar casos de ciudadanía o todavía no? Todavía no estamos esperando la reglamentación, que es decir, cómo se va a hacer el proceso. Todavía no Нет, empezó a мы tomar. еще ждем от них новостей, как должен проходить процесс. То есть мы так же, как и вы, и мы, не понимаем, какой, ну, как будет идти процесс, сколько он будет по длительности и какой пакет документов им нужно предоставить. O sea Правильно? que nadie todavía sabe cuánto va a durar este proceso, qué documentos se necesitan y bueno, cuánto va a tardar todo en sí. Sabemos un estimado, eso sí Ujú. se sabe, lo que no se sabe por ahí es con certeza 100%, pero sí tenemos un estimado, por ejemplo, sí sabemos cuánto va a durar el proceso por inversión, por ejemplo, eso ya lo sabemos porque ya salió esa normativa. Si bien no Мы salió знаем todo, примерно, но мы не можем сказать точно. Например, мы знаем, сколько будет идти дело по инвестиции. Вот человек, который подаст документы по Мгм. инвестиции, примерно. Но по родам или по рантье пока нету представления, сколько Y это может por идти. ranteo, por tener un hijo argentino, todavía no se sabe, ¿no? no se sabe, perdón, que es que ya no, ¿Cuánto tiempo va a tardar el proceso? ya no hay distinción entre si tenés un hijo argentino o no, porque todos van a ser por 2 años de residencia, o sea, no existe más eso de tener el hijo. En todo caso, lo que te da el hijo argentino es la residencia por familiar argentino, pero la ciudadanía la van a iniciar todos por tener 2 años de residencia argentina. А Сантьяго говорит, что уже нет разницы по ранте, по родам, как подаваться, потому что у всех уже будет как бы сначала по ДНИ, именно по ВНЖ. Lo que sí te permite tener el hijo argentino es tener mucho más rápido el DNI, porque es una forma muy rápida de tener DNI por hijo argentino. А что нам сейчас по родам, почему будет быстрее? Быстрее будут получать ДНИ. Это будет большой плюс. Ну то есть весь акцент они сместили именно не на длительность получения гражданства, а на длительность получения проверок именно ДНИ. ДНИ становится очень важным O документом, на sea основании que которого уже идет lo дальше más, всё. lo más importante ahora ya no hacen tanto enfoque en la ciudadanía, cuánto tarda en salir el pasaporte, sino en lo que es el DNI, que no sé si es residencia temporal o permanente. Claro, residencia es temporal, no es permanente. El Ya. proceso en sí, una vez que se pasen los 2 años y que se inicie, estimamos que va a ser rápido, inclusive más rápido que en la vía judicial si tocó un juzgado malo. Yo estimo, por mi experiencia en lo que es trabajando con el Estado, que creería, apurándolo con un abogado, apurándolo, que entre 6 y 8 meses podríamos tener la residencia, la ciudadanía, si no menos. Tendría que ser Después de vivir 2 años. claro, porque no serían muchos los requisitos que pedirían y es Bien. mucho más fácil de verificar. Por lo que apurándolo, yo creo que va a ser bastante más rápido que lo que es ciudadanía en el proceso judicial. Сантьяго говорит, я думаю, что после вот этого нового декрета и 2 года проживания процесс будет идти очень быстро. Почему? Потому что им уже не надо будет проверять никакие документы, у них все будет проверено. Я думаю, это максимум с адвокатом, чтобы подаваться с юристом, будет процесс занимать 6-8 месяцев. Отлично. А подача миграцион на гражданское дело тоже будет с адвокатом? Или все-таки есть возможность, предполагается, что можно самим податься? Y el proceso de inicio de ciudadanía a través de migraciones, ¿va a ser con un abogado o una persona lo puede hacer en forma particular? Todo lo que es derecho administrativo, que serían los trámites en el Estado, la regla general es que sin abogado que se puede hacer. Obviamente lo que va a hacer el abogado es hacer que los papeles estén correctos y apurarlos. Сантьяго говорит, нет, можно подаваться самим, но что сделает адвокат, юрист, он будет торопить дело, и его больше будут слушать. Понятно. Спасибо. И такой следующий вопрос. А если становится ДНИ настолько важным, например, у многих оно находится на продлении, миграцион. И этот срок продления, он идет в зачет этих 2 лет или он выпадает? Заново извините, пожалуйста, у меня интернет прервался. Повторите вопрос.
Если становится ДНИ настолько важным и нужно 2 года проживания в стране, у многих ДНИ находится на продлении в миграцион. Этот срок входит в зачет или он выпадает в зачет этих 2 лет? Mucha gente que ya tiene el DNI lo tiene como en forma temporaria. Dice que es en ese caso, ¿cuenta el tiempo que vivió Sí, sí. o El DNU no hace distinción entre residencia temporal o permanente. Habla del DNI, es decir, que tiene el DNI sin importa si es residencia temporal o permanente. если у человека уже есть DNI на руках, то это время обязательно засчитается? Спасибо. Угу. Есть ли понимание, вот следующий вопрос, есть ли понимание по срокам, точнее, даже не по срокам, а по тому, как хочет миграцион видеть монотрибута, подтверждение дохода. То есть если раньше мы подавались на монотрибуты, открывали заранее и знали, что суды могут потребовать и какие у них были требования, то есть ли сейчас представление, что может просить миграцион как доход? Будет ли засчитываться монотрибута тот же? Y el monotributo va a seguir igual, por ejemplo, si antes se iniciaban el trámite y ya iban directamente a hacer el monotributo porque sabía que en algún momento el juez se lo iba a pedir, ahora ¿cómo va a ser? ¿De antemano lo tienen que abrir o no se sabe cómo es que pueden declarar sus ingresos? ¿Hay alguna claridad en eso? Mira, todavía no determinó migraciones como te digo, el proceso, por lo que no sabemos cuánto van a pedir. En mi opinión va a ser mucho más flexible, no, además tienen que vivir 2 años acá, es decir, que no hace falta que para que lo abran y bien inician el proceso de residencia. Obviamente siempre es bueno abrirlo antes para tener ingresos, para el banco, para lo que sea. Pero en este punto estimamos que van a ser más flexibles que en el juzgado, es decir, que aunque se abra un par de meses antes y se ejerza el monotributo, obviamente, ¿no? Я думаю, Va, миграционная служба будет более гибкая, чем суды. Почему? Потому что так как люди уже проживают здесь 2 года, я всегда заранее рекомендую открыть, чтобы был какой-то доход, чтобы делать какие-то, пользоваться какими-то банками. Я думаю, миграционная служба будет более легко относиться к этому процессу, чем суд. На сегодняшний день за сколько стоит открывать? Ну, то есть, естественно, это потеря в виде налогов, которые платят по монотрибуту, и люди стараются ближе к сроку открывать. Вот за сколько, там, за 3 месяца, за 6 месяцев лучше это сделать? Я услышала, что 2 года это оптимально, но все-таки есть какой-то минимальный срок, за который стоит открыть монотрибута и вести его. ¿Cuál es el tiempo como mínimo que recomendás abrir el monotributo como para que, porque la gente está ahorrando mucho, no quiere gastar tanto, capaz 2 años es un montón porque se paga, bueno, 6 meses, yo diría, que lo haga 6 meses antes. 6 месяцев. 6 месяцев до окончания процесса он рекомендует открыть ИП. 6 месяцев. Отлично. Ну и многих интересует получение гражданства через инвестиции. В декрете ничего подобного, подробно об этом не было сказано, но было написано, что поручили определенному лицу разработать проект и предоставить на рассмотрение. Ну, в общем-то, этим пока все и закончится, это наше представление об инвестиции. Больше мы ничего не знаем. Есть ли подробная информация по этому основанию на гражданство? То есть Y el tema как de las сейчас? inversiones, lo que dice el decreto es que se lo dieron a una persona en particular para que lo trabaje, lo desarrolle y lo presente. No sabemos más nada de eso. ¿Hay algo como un poquito más desarrollado por inversión? Sí, sí, tuvimos el DNU 366 y hará menos de un mes o 2 o 3 semanas salió una parte de la reglamentación que nos da un poco más de detalle. No todo lo que queríamos, pero más detalle. ¿Cuáles detalles nos da? Que se le va a pedir información a RENAPER, se le va a pedir información a la CIDE, que es la Agencia de Inteligencia del Estado, y se le va a pedir información a Interpol. ¿Ok? Bien, perfecto. Antes, sí, para ver si tienen oposición, si la persona representa algún peligro para el país. По инвестициям, что мы не знаем очень много, но что мы можем знать из регламентации, что в РЕНАПЕР будут делать запрос, также в местную службу СИДы, и РЕНАПЕР, СИДы и Interpol. Интерпол.
Будут делать Pero si 3 quieren, запроса точно. ahora Мгм. les voy a explicar un poco cómo es el proceso, cómo va a ser el Сейчас proceso por я inversión para que lo tenemos más claro. объясню чуть-чуть, как проходит процесс. Да, пожалуйста. Por favor. Entonces, lo más importante va a ser acá. En el Ministerio de Economía se va a crear una agencia que va a decir si la inversión es aceptable o no para la ciudadanía. Una vez que la agencia haga el informe diciendo sobre si es aceptable o no, y todo el resto de agencias que te acabo de nombrar digan si tiene algún tipo de antecedentes o oposición de esta persona, una vez que se junte toda esta información, el Ministerio de Economía, a través de esta agencia, va a dar una opinión favorable a migraciones para que esta persona obtenga la nacionalidad. Una vez que se da este Para Santi, informe, vamos por partes. El Estado va a crear una agencia que va a revisar cada si el proyecto tipo que de, digamos. exacto, cada inversión, si es compatible o no para, si es, sí, si es para, Si o le sirve el compatible o no. Estado. Sí, exacto. Что случится сейчас? Государство сделает агентство, которое будет проверять каждую инвестицию. Когда я говорю проверять, я имею в виду, как оно действует на Аргентину и нужно ли нам это. Bien. ¿Ok? Una vez que se tiene ese informe y la respuesta de los otros organismos de la CIDE, RENAPER, Interpol, para ver si hay antecedentes, para ver si hay algún tipo de oposición, una vez que se tiene todo eso, se va a enviar un informe favorable a migraciones. Y migraciones tiene 30 días para conceder o rechazar la ciudadanía, pero si es favorable va a ser para conceder la ciudadanía. Bien, perfecto. Когда агентство даст заключение по проекту и все 3 ответа Интерпол, Ренапер и СИДы будут уже готовы, тогда только отправляется это дело в миграционную службу, и миграционно рассматривает все инстанции, если дадут гражданство этому человеку. Есть ли какое-то понимание, о каком размере инвестиций идет речь в страну? ¿De qué tipo de inversión estamos hablando en lo que es qué costos? Todavía ese detalle no está. Por lo que son los comentarios extraoficiales de voceros gubernamentales, o voceros del gobierno o medios afines al gobierno, podemos estimar que va a ser entre 400 y 500 mil dólares. Pero todavía el detalle de cuánto no está. Tipo de inversión tampoco está, pero estimamos que va a ser un tipo de inversión productiva. Todo esto es lo que tiene que decir la agencia dependiente del Ministerio de Economía. Мы ждем точный ответ от Министерства экономики. Точно на сегодняшний день еще ничего не знаем, но близкие люди государства говорят, что примерно инвестиция должна быть где-то 400-500 тысяч долларов. 400-500 mil dólares, ¿no? Más o menos. Sí. Acá hay puntos claves. Si la inversión va a permitir que sea a todo el grupo de familia o una sola persona. Si la duración de la inversión, si es una inversión financiera, cuánto tiempo tiene que estar el dinero en el país. Y la cuestión impositiva. Una vez que se tenga esos detalles, la verdad que puede ser una opción muy tentadora para la gente que se lo puede permitir. Сейчас они еще ждут ответа, если через одну инвестицию может податься вся семья, и всей семье дадут гражданство. Как это будет действовать на Аргентину, будет ли это положительно. Y el tercero, Santi, dijiste. La cuestión impositiva. De impuestos. ¿Estás, Cris? ¿Se me escucha? Sí, ahora sí. Y el tercero era la... Perdón. Cuestión impositiva, de impuestos. И третье – это налоговый вопрос, вопрос налогообложения. То есть, если, предположительно, если мы покупаем квартиру, семья из 3-4 человек покупает квартиру в Аргентине, это считается инвестицией, которая Si, por была бы ejemplo, una интересна familia государству? compra un departamento en Argentina, ¿se cuenta como un tipo de inversión? Bueno, es lo que estamos esperando que nos confirmen.
en mi opinión, yo creo que sí, que lo van a permitir. Quizás pidan desde pozo, que significa que sea un edificio en construcción o nuevo para fomentar la construcción, pero yo creería que sí. Igual, atentos, estos estamos esperando la definición oficial. Todo esto son Мы conjeturas. ждем точный ответ. Я думаю, что да, могут это попросить в какие-то новые ЖК, которые начинают строиться, и именно чтобы инвестиции в строительство вкладывались. Но точного ответа на сегодняшний день я еще не могу дать. Ну, хорошо, мы будем следить за новостями и уточнять, если что, у вас информацию чуть попозже. Vamos a У estar нас siguiendo остается las novedades. два главных вопроса. Это по инвестиции, получение гражданства. И, в принципе, как будет проходить в Миграсион сейчас этот процесс по гражданству в Nos целом. quedan dos grandes preguntas por inversión y cómo va a ser este proceso en migraciones. De vuelta, perdón, no entendí la pregunta. Можно повторить, пожалуйста, вопрос? Я говорю, остались два открытых вопроса, о которых мы не знаем точно, вот прям полностью ничего, мы знаем только Ответ. частично ответы на вопросы. Да, это по поводу миграцион, как будут проходить дело о гражданстве и как будет рассматриваться, то есть какие требования к гражданству по инвестициям. Правильно? O sea que nos quedan dos preguntas que no podemos responder del todo. ¿Por qué? Porque no sabemos cómo va a ser el trámite en migraciones, cuánto va a durar, qué requisitos va a tener y cuál va a ser exactamente el trámite por inversión. Sí, igual el trámite, sí, el proceso de cómo va a ser por inversión, eso sí ya lo sabemos, que es lo que le acabo de contar. Faltan detalles muy chiquitos de eso, ¿sí? Lo que necesitamos es más información sobre la inversión en sí. Pero el proceso de Процесс cómo по va a ser... инвестициям мы примерно знаем. Это вот как я сейчас до этого объяснил. Мгм. Но Мы не знаем цифры. да, мы не знаем точные цифры, мы не знаем некоторые детали, которые очень важные. Ну, тогда мы их дождемся в скором времени. Vamos a esperar esos detalles. Ujú. У нас осталась парочка вопросов, которые были до этого заданы, и совсем немного времени. Я попрошу вас ответить на такой вопрос: основания нахождения в стране, учеба ребенка в секундарии. Очень многие сюда приехали с детьми, не рожали, не по беженству, а оформлялись по секундарии. Какие правила получения гражданства? Ну, то есть, что делать людям, также проживать здесь 2 года? ¿Qué requisitos? Por ejemplo, una familia que vino y no tuvo hijos acá, pero su hijo va a la secundaria. ¿Cuáles son los pasos a seguir para poder iniciar el proceso de ciudadanía? ¿También esperar esos 2 años? Sí, si ya tienen 2 años pero no tienen DNI, acción de constitucionalidad. Si no tienen los 2 años, es decir, si recién acaban de llegar, que inicien el proceso del DNI, después de 2 años de tener DNI sin salir del país, pueden iniciar el proceso de ciudadanía. Если уже прожили 2 года, но не получили ДНИ, стоит податься на иск. Если же только приехали и надо прожить 2 года, и только потом подать на ДНИ. Понятно, спасибо. И крайний вопрос остался из основных, который большинство интересует. Если один из супругов получил гражданство, именно приобретенное гражданство, а не по рождению, может ли второй супруг, приехав сюда, в Аргентину, податься на гражданство по, браку с гражданином Аргентины? Или такое действие не засчитывается, потому что это приобретенное гражданство? В общем-то, люди спрашивают, как быстро получить по браку с гражданином Аргентины гражданство. Hay otra pregunta que dice, por ejemplo, si alguien obtuvo la ciudadanía que no fue por hijo argentino, ¿puede venir su esposa o su esposo y obtener la ciudadanía? A ver, si la esposa no está o el esposo no está en el país, lo que va a tener que hacer es venir, iniciar el DNI por familiar de argentino, es decir, que le van a dar un DNI, una residencia temporal por 3 años, y cuando pase 2 años desde que tiene DNI puede iniciar el proceso de residencia. Ya no existe más las excepciones, ni por hijo argentino ni por casarse con un argentino. Ahora son todos por 2 años de residencia. Сантьяго говорит, что нет, если у человека гражданство по обретению, муж или жена должен прилететь, получить ДНИ, прожить 2 года и потом только начать процесс. Ну, то есть те же самые 2 года. Да, говорит, уже это не то, что это по родам быстрее, а сейчас как бы старается, чтобы для всех было одинаково.
Понятно, спасибо. Если Сантьяго не против, я посмотрю, у нас явно тут еще писали, много вопросов задавали, и у нас совсем мало времени осталось, 12 минут. Можно ли, чтобы он ответил в режиме онлайн на какие-то вопросы? Santi, si estás de acuerdo, hay muchas preguntas que fueron escritas, le gustaría leerlas y traducirlas así de manera online. Dale. Давайте. Кто к нам присоединился позже, вижу, ну, много вопросов на конкретные суды, на конкретные секретариаты. И видно, что у людей просто свои какие-то моменты истории. Мы их сейчас, мы их обязательно отработаем чуть позже и дадим ответы каждому, кто написал, но пока Hay они muchas, не для всех. muchas preguntas sobre los juzgados, sobre las secretarías puntualmente, y se voy a trabajar en ver todas estas preguntas y luego las vamos a contestar. Dale, me parece muy bien. Хорошо. По каким, например, Ангелина задает вопрос, по каким основаниям можно подать документы не роды, при условии, что больше 2 лет проживания здесь, никуда не выезжали, не успели податься. ДНИ нет. При карии ДНИ нет. Какой план действий? Получается, ребята здесь прожили больше 2 лет, Да, не выезжали, ну, не по прикари, сути, не длины. нелегалами. Да, нелегально прожили. Кстати, Porque вопрос актуальный для многих. hay una pregunta que dice, bueno, una familia que vivió acá 2 años, no tienen precaria, no tienen DNI, ¿cómo pueden iniciar el proceso? El proceso de ciudadanía. Скажите, пожалуйста, как начать процесс? Ребята хотят податься на гражданство, не на DNI, Да, они верно? прожили 2 года, не выезжая, но при этом нелегально. Sí, ellos vivieron 2 años acá sin salir, pero bueno, vivieron ilegalmente, sin haber iniciado el trámite del DNI. Acción de inconstitucionalidad. Iniciar una acción de Мгм. inconstitucionalidad y luego Sí. poder iniciar el proceso como si fuese otro, o con la ley anterior. Bien, через иск, податься через иск, говорит Сантьяго, именно по старым правилам. То Obviamente, есть у большинства народа сейчас появляется надежда, народу, который здесь был нелегально, но не нарушал никакие законы, просто появился свет в конце туннеля, с помощью адвоката пойти на иск и через иск податься на гражданство. O sea que para mucha gente ahora es como la luz al final del camino, por más que estuvo acá 2 años sin haber iniciado el proceso del DNI, pueden iniciar con un abogado el proceso de inconstitucionalidad y bueno, ver si hay alguna manera de hacerlo. Sí, Да. es importante igual para esta familia que está ilegal, siempre mi recomendación es que traten de legalizar. Я Traten de хочу buscar сказать, una... обязательно порекомендовать, чтобы все старались находиться легально в стране. Ну, тут уже по факту смотрим, что у многих есть на сегодняшний день, о наболевшем и спрашивают. Вот Анна задает вопрос. Мой муж моряк, и он регулярно выезжает на работу за границу. То есть условие 2 года не выезжать не будет соблюдено. У него есть возможность получить в таком случае гражданство этой страны? То есть есть ли какой-то свод тех людей, ну, профессий, для которых есть исключения? ¿Hay alguna posibilidad? Ana está preguntando, su esposo es marinero y viaja constantemente, cruza las fronteras por trabajo. ¿Él tiene alguna posibilidad de recibir la ciudadanía argentina, ya que no puede estar 2 años sin viajar? No, la única forma que puede hacer o es inversión, si no es inversión, viaja cada 3 meses de estar viajando. Podría probar la acción de constitucionalidad y luego cuando inicie el proceso, ¿tienen hijos argentinos o no? Ребята родились здесь по родам, дети аргентинцы, потому что Сантьяго говорит, Да. можно податься по инвестиции через иск. Sí, Santi, tienen hijos argentinos. Нет, Анна, вот именно в случае Анна. конкретном этом нет. Они просто должны Нету. проживать, у них не по родам, они просто должны проживать 2 года, ну, по новым правилам. И у них не получается, потому что муж имеет такую профессию, что логично покидать страну. Но ребята не рожали в Аргентине, верно? Нет, без родов.
Sí. No, no tienen hijo argentino y no pueden quedarse 2 años sin salir del país porque su marido tiene este trabajo. De constitucionalidad, entonces, lo único que le queda es cuando tengan 2 años desde que entró por primera vez que inicie una acción de constitucionalidad. А единственное, что я могу порекомендовать, это когда уже пройдет 2 года с первого раза, когда ребята залетели сюда, приехали сюда, можно попробовать через иск. Ahí va a tener un poco más de oportunidad, pero va a correr, si se logra ganar la inconstitucionalidad, va a correr lo que se le va a aplicar lo que es la vieja ley. Después, bueno, va a tener que regular cuánto tiempo estuvo y cuánto no, pero bueno, la única oportunidad o forma de obtener sería a través de la acción de constitucionalidad. Сантьяго говорит, там уже я не уверен, выиграют, не выиграют, потому что начнут считать даты, когда приезжали. Если выиграют иск, то можно податься по старым правилам. Ну, по крайней мере, мы сказали, что это возможно. Гарантий 100% нет, но выход есть. Hay una salida, pero no es un 100%. Sí, porque además ya con la ley anterior, es decir, antes del DNU, ya depende del juzgado que te toque, te aceptaba o no que salgas tanto tiempo fuera del país durante los 2 años. Да, почему я это говорю? Потому что даже при старых правилах, при старых законах все зависело от суда, разрешали ли они столько выезжать. Есть суды, которые более строго смотрели на это и заставляли ребят оставаться здесь, в Аргентине. Хорошо, спасибо. Анна поблагодарила, видимо, ей это было полезно. Muchas gracias, Ana nos agradeció. Следующий вопрос. Ответ: правильно ли, что сейчас большие очереди в министерстве, где принимают отпечатки? Это уже от тех, кто в процессе гражданства находится. La pregunta siguiente ¿es verdad que ahora en el ministerio donde se hacen las huellas hay muchísima fila? Se llama estamos refiriendo a Sopardo, que es la Policía Federal. Sí. Мы сейчас говорим про федеральную полицию, которая находится на улице Сапарда, верно? Una demora de 4 meses aproximadamente. Наверное. Да, примерно 4 месяца. Это же больше сроки, чем раньше были, в связи с чем, учитывая, что нагрузка уменьшилась. Podemos decir que tardan más que antes, ¿no? Teniendo en cuenta que están con menos trabajo, por así decirlo. Sí, sí, en realidad lo que pasa es que reducieron el personal ahí. Там уже это никак не зависит, то, что стало меньше работы, там сейчас меньше рабочих, поэтому тоже так долго верно, идет процесс. Да, и вопрос еще раз для всех. То есть все сегодня услышали как новую информацию про иск. И еще раз задают вопрос, чтобы подать иск, нужно, чтобы была уже прекария или ДНИ, или достаточно сначала подать иск, и в параллель можно оформлять прекарию и ДНИ. Para iniciar el proceso de inconstitucionalidad, ¿es necesario tener la precaria o DNI o se puede iniciar este proceso y paralelo ir haciendo el trámite para obtener la precaria barra DNI? No, no hace falta tenerlo. Podemos hacerlo de forma paralela, obviamente si se tiene mejor, pero no es necesario tenerla sí o sí. Нет, не надо ее иметь до того, как подать на иск. Я всегда рекомендую, чтобы параллельно все равно подавались на прекарию и ДНИ. Намного лучше, если оно у вас уже есть. Да, но при этом начать иск с адвокатом можно без этого. Pero se puede comenzar este proceso sin la precaria y sin el DNI. Да. Да. И вот еще один вопрос. Если подались по рождению ребенка год назад, подались на гражданство, нахождение легально в стране, дело будет по старым правилам или дело будет идти по старым правилам? Ну, наверное, я и так смогу ответить, Кэт, что да, мы уже говорили сегодня в начале нашего интервью, что все, кто подались до наступления декрета, они идут по старым правилам. Сантьяго, подтвердите это. Acá vino una pregunta que creo que ya lo estuvimos hablando. Si la gente tuvo un hijo argentino, iniciaron el proceso hace un año, están viviendo legalmente, para ellos dictan las leyes viejas, no las nuevas. Dice, me doy el lujo de responder, ya lo hablamos, creo que sí. Santiago, por favor, decime si estoy equivocada. Sí, se iniciaron el proceso antes del DNU, sí.
Да, если вы начали процесс до декрета, все действует по старым правилам. Спасибо. И вот вопрос от Оксаны. Сначала подавались на ДНИ по основанию секундарии. Сыну исполнилось 18 лет, теперь продление через него или через другого ребенка нужно. То есть, имею в виду, основание для получения ДНИ было сначала по одному ребенку, ему исполнилось 18, теперь нужно менять основание или достаточно быть по... La pregunta de Oxana se basa en que habían iniciado el trámite del DNI por hijo que iba a la secundaria. Ahora este hijo cumplió 18 años. ¿Ellos tienen que cambiar por quién inician? ¿Tienen que pasar al hijo más chico? ¿El hijo sigue yendo a la secundaria o no? Ya terminó. А сын также учится в секундарии, которому исполнилось 18 лет? Пока не могу знать, как вопрос задали. Исходя из этого, я задаю. Si el hijo sigue yendo a la secundaria, no. Заканчивает в этом году, извините. Вот, дополнили. Termina Заканчивает в este этом году. año. Termina este año la secundaria. Cuando le venzan el DNI, lo que tiene que hacer es iniciar un nuevo trámite, que ponga iniciar nuevo trámite y lo inician por el hijo menor. Когда ДНИ просрочится, надо начать новое дело, новый трамите, и чтобы основание было ребенок, которому нет еще 18 лет. Ну, то есть нужно сейчас будет переделать. O sea que tiene que cambiar la base, el fundamento, que digamos, esperar que se venza el DNI y iniciar uno nuevo por el más chico. Да, надо менять. Спасибо. Ну и самый основной вопрос, и он будет уже заключительным. На каком основании сейчас можно получить ДНИ? Например, по курсам образовательным или только университет? Просто я знаю, что были кулинарные курсы для основания. Они остались? То есть какие интересуют большую часть, интересуют какие варианты получения ДНИ, ну, помимо основных, роды, рантье, что у нас там еще? Fundamento o base tienen que tener la gente para iniciar el proceso de DNI, que no sea hijo argentino, inversión, por ejemplo, no sé, es solo si una persona se anota a estudiar en la facultad o de repente algunos cursos de chef de cocina sirven. No, tiene que ser, para estudiante tiene que ser tecnicatura o universidad. El curso va a depender, y a qué se llama curso, porque puede ser un instituto gastronómico, puede ser terciario, va a depender del tipo de curso. Puede ser sí o sí técnico, terciario o universitario. Después tenés de forma rentista, que es con ingresos pasivos, tenés trabajador, si te contratan alguien en Argentina. Esas serían las Сантьяго говорит, что можно податься через работу по белому, которую можно оформить здесь в Аргентине, а также через по учебе университет или техникум. Он не уверен, что курсы будет принимать, потому что это зависит, какие курсы, где их преподают, сколько они длятся. Поэтому точно он может сказать, это университет и техникум. 6 лет и 3 года. Спасибо. И вот еще один вопрос прибежал. Что делать, если отказали в гражданстве и апелляции из-за долгого отсутствия? Может ли адвокат со своей стороны помочь выйти в положительное решение? ¿Qué hacer si le denegaron la ciudadanía y la apelación, la respuesta fue un no porque estuvo ausente mucho tiempo en el país? ¿Puede el abogado modificar esta decisión o ayudar a que la respuesta sea positiva? Ya se la negaron. Habría que ver si ya cómo estuvo la apelación, pero ya es muy difícil. Сантьяго говорит, если уже был отрицательный ответ и даже на апелляцию, мне надо именно почитать на апелляцию, как она была сделана, чтобы что-то сказать. Хорошо. Тогда я думаю, нам уже пора заканчивать. Мы уже вышли за пределы времени. И я благодарю Сантьяго. Я сегодня узнала много нового, дополнительного по гражданству. Я теперь понимаю, что многие могут по рождению, по ряду других моментов иметь надежду к быстрому получению гражданства.
Quiero Я рада, agradecer a Santiago. Hoy me quedó muy claro. Entendí que hay caminos que llevan, que todavía hay como luz al final del túnel. Se puede comenzar el proceso. Sí, permítanme decir algo antes de que terminemos. Los Я invito a хочу que, сказать что-то перед тем, как мы закончили. los invito a que se да, unan, да. los invito a que se unan a mi canal, que es Doctor Мгм. Roncero, que ahí voy a estar subiendo cuando tengamos novedades. Hay muchos, Пожалуйста, подпишитесь на мой канал доктор Ронсеро. Там я всегда публикую новости. hay mucho información falsa o no Мгм. correcta en otros grupos, entonces es importante que con todo lo que es relacionado al DNU seamos cautelosos y siempre seamos sinceros. ¿Ok? Я También, знаю, что в группах, в чатах пишут неверную информацию, люди, которые что-то услышали, что-то узнали. Это не так. Информацию должен давать верную юрист, человек, который разбирается в этом. y cualquier duda o cualquier consulta que tienen, le pueden pedir mi contacto a Tatiana. Por favor, escríbanme con el hashtag nuevo, así entiendo que vienen de acá. Мгм. Пожалуйста, если у вас если у вас будут какие-то вопросы, попросите мой контакт у Татьяны. И пишите, пожалуйста, что вы обращаетесь после вот этого моего разговора, чтобы я знал, откуда вы. Да, я со своей стороны выложу везде информацию, как найти Сантьяго, где еще дополнительно будут ответы на вопросы, которые мы сегодня не смогли, не успели отработать или осветить. В общем-то, обязательно всю информацию дальше буду вещать в своих каналах, и ссылку на Сантьяго обязательно там тоже будет. Tatiana está aclarando que ella va a dar tu contacto y va a estar distribuyendo la información después de la charla de hoy. Perfecto. Ну, Сантьяго, что бы вы пожелали нашим сегодняшним слушателям? Santiago, ¿qué les puede desear a nuestros oyentes de hoy? Bueno, les agradezco a todos por estar acá. Siempre es Я importante хотела бы поблагодарить то, что услышали меня. que sepan que no todo está perdido, sí no es lo mejor, pero bueno, esto ya pasó en el 2017, algo parecido, y con el cambio de Знаете, что gobierno. у нас не все потеряно. Да, это не самая лучшая ситуация, но похожая ситуация была в 2017 году, в 2017 году. Con el cambio de gobierno cambió la ley. Entonces, para todas aquellas parejas que están pensando tener un hijo argentino, pero no quieren hacer la acción de constitucionalidad o no quieren quedarse 2 años, mi consejo es vengan, tengan el hijo, que en algún momento la normativa cambia y pueden volver a iniciar el proceso como estaba hasta Когда antes. меняется государство, все правила меняются, поэтому все, кто думает или хочет родить ребенка, приезжайте, рожайтесь, находите какое-то время здесь. Я думаю, в какой-то момент будут изменения. Очень позитивно, спасибо. Мне даже захотелось второго родить после такого Muy positivo, призыва. gracias. Hasta me dieron ganas de tener un segundo hijo. Bueno, muchas gracias. Спасибо. С вами был Сантьяго, Татьяна Красавина. Подписывайтесь на нас. Будем вещать дальше. Спасибо. Всего доброго. До свидания.